Приветствую вас, дорогие скорпионы, вы на канале Таро-Дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на неделю с 18 по 24 марта. Я для вас записываю эту неделю еще на своей колоде «Панорама», называется, горизонтальная такая интересная. Следующую уже буду писать на круглой. Значит, смотрим мы с вами 5 карт. Первая карта настроения, 4 карты сферы жизни. То есть все как всегда, только другая колода. Скорпионы. Период с 18 по 24 марта. Покажите мне настроение скорпионов, личную жизнь, работу, финансы, здоровье скорпиона с 18 по 24. 5 карт подряд. Скорпионы. Настроение ваше, личная жизнь, работа, учеба, дела, деньги и самочувствие, здоровье. Так, кубики. Покажите мне, пожалуйста, для скорпионов период с 18 по 24 марта. Одиннадцатый дом. 11 дом отвечает за большие группы людей. Скорее всего, что вы вот эту неделю будете проводить среди больших каких-то коллективов. Также это у нас еще дом планов. Может быть, вы будете планировать свою жизнь наперед на этой неделе. И что у нас еще 11 дом? Помощь. Дом помощи, когда либо нам надо кому-то помочь, либо кто-то помогает нам. Опять же, это карты могут уже подсказать, как здесь 11 дом больше проиграется. Знак зодиака Лев. Можете много общаться со львами на этой неделе. И на вас будет влиять Марс, ваша планета. Марс – это планета активности, движения, энергии. Марс, он всегда дает такую энергичность, инициативность, желание двигаться вперед, вести за собой других. То есть это такое лидерство, знаете. Минус Марса – это жесткость, минус – это настойчивость, когда вот ты добиваешься своего, вот силой прям добиваешься. И травмы еще тоже. Минус Марса – это травмы. Очень легко можно травмироваться. Но опять же, для этого должно быть еще подтверждение в здоровье. Так, ну начинаем с настроения. Сейчас посмотрим, настроение подтверждает. Ну, я бы так не сказала бы. Императрица, она как раз, знаете, как это мягкая сила. Если Марс – это мужская такая вот энергия, когда ты мужской силой, да, чего-то добиваешься. А это нет, это немножко по-другому. Здесь мягкая сила, когда ты можешь заставить человека делать так, как тебе нужно, но ты на него не давишь, ты делаешь это хитро, по-женски. Ну, пока, значит, видите, в настроении как-то вот Марс себя не проявляет. В настроении я не вижу здесь Марса. Здесь нет вот этой мужской агрессивности такой. Наоборот, вы довольны собой, вы довольны своей внешностью. Неделя может проходить в очень каких-то комфортных условиях, там и дома, и на работе. Желание, знаете, как очень сильно, тут наоборот, очень сильная энергетика женщины, женственность, особенно вот для девочек, вы можете прям замечать, как мужчины буквально головы сворачивают. То есть очень сильная женская энергетика. И в том числе, если вы мужчиной смотрите, ну, в любом мужчине есть женские, да, какие-то части, черты, и в каждой женщине есть мужские. И вот именно карты мне показывают, что на этой неделе в вас будут вот именно как-то преобладать вот эти женские качества. Вы станете мягче, добрее. Ну, давайте посмотрим. Мне интересно, как вот Марс себя проявит. Обычно, когда выпадает Марс, знаете, и настроение такое марсианское. Тебе хочется там с мечом, с этим куда-то бежать, скакать, чего-то добиваться. Интересно, как это будет. Смотрим сферы. Личная жизнь. Ну вот, видите как. Марс, он вам просто дает такую активность. Вот вы не сидите на месте. Вы... Здесь это именно не агрессивность, а просто активность. Вот так он у вас проявится. Это когда вот прям каждый день я где-то бываю, куда-то езжу, куда-то бегу, что-то мне надо. 8 жезлов – это карта максимальной активности, движения. Смотрите, да, то есть жезлы в полете. Вы все время в каком-то полете, вы все время где-то находитесь. В общем, вас дома тут будет застать очень сложно. Фигара там, фигара тут, знаете, это вот про эту карту. Возможно, какая-то поездка у вас будет на этой неделе вот в личной жизни, как-то связана с личной жизнью.
Ну, это не рабочая именно. Может быть, она там не связана, там это не романтическая поездка, но это и не рабочая, это не командировка точно. Может быть, там, допустим, надо съездить там, к маме или к ребенку, если у вас уже ребенок взрослый, там, или там сестра позвала в другой город и так далее. Вот что-то такое. Но в личной жизни вы будете максимально активны, я вам так скажу, по восьмерке жезлов. То есть вы будете себя проявлять к любимому человеку, вы будете себя проявлять в семье. Если вы один или одна, вы можете быть очень в активном поиске вот на этой неделе. То есть вы не стесняетесь подходить, знакомиться как-то вот к другим людям. Это, кстати, может дать возможность начала отношений. И причем по этой карте отношения могут развиваться очень-очень стремительно, очень быстро прям. Так что тут вообще карта классная, позитивная. Она показывает, что у тебя в личной жизни нет никаких препятствий. Пожалуйста, занимайся личной жизнью, и все будет так, как ты себе запланировал, захотел, задумал. То есть тебя никто ни в чем не ограничивает. Так что вот так. Смотрим работу. Что на работе? У вас, смотрите, на работе выпадает движение. И здесь движение, и здесь движение. Поэтому в вашем случае Марс, он просто проиграется как активность, активная социальная жизнь. Вот здесь как раз командировка может быть. Шестерка мечей может показывать командировку, может показывать служебный роман, может даже показывать, смотрите, по восьмерке жезлов вы такие, знаете, флиртуны на этой неделе. Поэтому, возможно, может быть, это там не прям, я не говорю прям измена, но вот там где-то что-то пофлиртовать, глазки построить, вот это вы можете. Вот если вы уедете в командировку, то вы можете там кому-то глазки строить. Может быть так. Также, смотрите, если вы никуда уезжать не планируете, вы точно остаетесь на месте. Эта карта может показывать движение в работе. То есть, когда, знаете, вот был какой-то застой, там не было клиентов, продажи не шли, там дела не делались. Вот шестерка показывает, что все, пошло движение. Потихонечку вы начали уплывать от вот этого застоя к чему-то хорошему. То есть, пошел прогресс. Поэтому однозначно любая шестерка всегда показывает улучшение дел на работе, позитивные перемены, уход от проблем, еще можно вот так сказать, движение к своей цели. То есть мы стали двигаться быстрее к цели. Правильные какие-то решения. Мечи всегда показывают, что мы приняли какое-то правильное решение, и это решение помогло нам продвинуться вперед. Помощь также на работе может быть. Вот этот человек показывает, что, видите, вы просто сидите, а кто-то за вас гребет. То есть кто-то может вам еще помогать в работе на этой неделе. Так что карта тоже очень хорошая. Как и в личной жизни, так и на работе выпала. Тут, скорее всего, знаете, как императрица, она больше даже для вас проиграется, как неделя урожая. То есть это карта урожая, когда я получаю урожай. Вот я посеял какие-то зернышки, и вот теперь я собираю вот этот урожай максимальный. И в личной жизни, и на работе. Возможно, сейчас посмотрим и в других сферах. Да, смотрите, и в финансах тоже четверка пентаклей. Посмотрите, сколько у него денег. Некуда складывать, уже полный сундук, он даже уже в сундук не влазят его деньги. Поэтому он их держит в руках. Четверка – это всегда стабильность. Особенно четверка пентаклей – это не просто стабильность, это когда уже идет даже такой избыток, можно сказать. Поэтому по финансам у вас будут какие-то крупные финансовые поступления. Могут быть. Также это еще, знаете, что четверка – это стабильные деньги, то есть это те деньги, которые приходят каждый месяц. Вот вы знаете, что там такого-то числа, каждого месяца у меня придет вот такая-то сумма. И эта сумма большая, это не маленькая сумма. И вот вы прям можете на нее рассчитывать, карта говорит. Вы можете рассчитывать уже, потому что она придет точно. И вы прям в руках будете держать. То есть это когда мы реально можем посчитать. Может быть, вы даже снимать эти деньги будете, как вариант. То есть когда они не просто где-то там на карте висят, а вот прям я их могу посчитать, пощупать. Могу вложения. Четверка пентаклей часто показывает какие-то выгодные вложения. Вы можете, например, эти деньги куда-то вкладывать, ну и таким образом вы можете их сохранить и даже получить какие-то плюсы потом через время благодаря этим деньгам. Эту карту еще называют сейф. Да, то есть когда нужен какой-то сейф, где можно будет хранить вот эти деньги. Так что вот так.
По финансам тоже, видите, хорошо. Везде идет урожай. Плюс, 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 плюс. То есть прибывает везде. Смотрим. Здоровье. Ну, Паж Пентакли показывает. По здоровью тут какая тема? Здоровьем вы заниматься не будете на этой неделе, потому что, когда выпадают пажи, это обозначает, что мы ведем себя как дети со здоровьем. Ну, не занимаемся им. У нас тут, видите, как бы есть чем заняться, скажем так. Не до здоровья сейчас. Паж может давать беременность. Смотрите, 8 жезлов и паж. И императрица, еще вот эти 3 карты сочетания дает, поэтому если вы хотите, если у вас есть такое желание, то есть большие шансы забеременеть. Или если вы не хотите, то наоборот, тогда надо быть поосторожнее, потому что здесь очень большие шансы забеременеть. Еще зайчики, видите, нарисованы. Зайчики у нас всегда очень такие плодовитые. Значит, что еще? Пажи, что могут показывать? Это может быть начальная какая-то стадия заболевания, то есть когда еще, знаете, можно махнуть рукой и сказать, ну потом, попозже, да, то есть будут ли пока еще вот легко можно отделаться от этой болезни. Также это могут болеть дети по пажам, когда у нас все хорошо, но болеют детки, нам надо за ними ухаживать. Тоже вот часто паж так проигрывается. Поэтому, ну, с вами лично ничего здесь плохого не будет. Карты показывают. То есть у вас очень такая классная неделя, она очень активная однозначно, по Марсу очень активная, вы постоянно в движении, и вы постоянно среди людей. 11-й дом показывает коллективы. Здесь, видите, группа людей. Ну, здесь как бы люди не нарисованы, но эта карта тоже подразумевает, что мы находимся в социуме, потому что жезлы – это социально активная такая жизнь. Поэтому я думаю, что дома вы сидеть на этой неделе точно не будете, и эта неделя будет очень урожайной для вас. Смотрим, значит, что карты советуют. 3 плюс 8 плюс 6 плюс 4 и пажика не считаем. Пожалуйста, 21 старший аркан. Самый лучший аркан. Ну вот кроме Солнца еще 21 тоже такой очень позитивный. Это аркан Мир. Аркан Мир говорит, что вот что-то, знаете, как что-то новое, вы стоите на пороге каких-то новых больших изменений в своей жизни. Какой-то новый опыт стучится в вашу дверь. Все может, знаете, как... Все может поменяться, потому что карта Мир – это карта завершения точки, когда один какой-то большой этап заканчивается и начинается новый большой этап. Важно что понимать, что вначале это похоже немножко на хаос такой, знаете, когда вот ничего не понятно, ноль, все начинается с нуля, с шута, с хаоса, но в итоге, потому что 22, 2 плюс 2, да, у нас шут, это 0. Ну, вернее, 22 это 4, неправильно он посчитала. Ну, в любом случае, в общем, шут, он может считаться нулем, может считаться 22-м старшим арканом. Вот если его соединять с картой Мир, то он как бы обнуляет, мир заканчивается, и мы снова приходим к шуту, к этому нулю. И поэтому вот карта говорит, вы стоите на пороге каких-то вот новых больших изменений. Я думаю, это может касаться работы. Видите, карта перемен тоже, все меняется. И это может касаться личной жизни. 8 жезлов тоже показывает какой-то прорыв такой вот. Опять же, ребенок может быть, например, новым миром. Вы узнаете о том, что вы беременны, соответственно, это для вас будет как новый мир. Или у вас какие-то идут стремительное развитие отношений, и это тоже приводит к новому миру. То есть вы по-другому как-то вот будете жить. Карта может показывать. Но в любом случае это все идет к знаку плюс. Вы идете, скажем так, к улучшениям. Так что мир – это еще освобождение. Знаете, когда я освобождаюсь, вот эта карта, она, как и мир, показывает, когда нет ограничений, когда я могу себе позволить все, что хочу. Вот я делаю то, что я хочу. У меня нет никаких ограничений. Поэтому вот так. Очень крутая неделя. Мне очень нравится эта неделя. Благодарю вас за внимание, скорпиончики, и жду вас на своих новых видео.